Дополнение BPM Online Actel Connector от компании Softex обеспечивает полный набор инструментов для оперативной обработки звонков в системе BPM Online. BPM Online Actel Connector позволяет обрабатывать и совершать звонки прямо из системы. Совершить звонок можно несколькими способами. Если вы знаете номер абонента, воспользуйтесь окном для набора номера в панели разделов. Если номер внесен в базу, отобразится имя контакта и название контрагента-собеседника. Во время звонка доступны такие действия, как удержание, отложенный или быстрый перевод. Вы можете воспользоваться окном быстрого набора номера и историей последних звонков. Для быстрого набора доступны номера контактов из базы BPM Online, а также любой номер, которого нет в базе. Также для быстрого совершения звонка мы можем воспользоваться вкладкой «Звонок». Вы можете совершить звонок непосредственно из карточки контакта или контрагента. А также звонок можно сделать из активности соответствующего типа. При этом на отдельной детали будут отображаться средства связи выбранного контакта и контрагента. При входящем звонке активируется идентификатор. Если есть совпадение номера с несколькими контактами, мы видим перечень этих контактов. Если звонок поступил от неавторизованного лица, мы можем просто записать данные контакта, не внося их в базу, привязать номер к существующему контакту или контрагенту, либо создать на основании звонка новый контакт. После завершения звонка пользователю предлагается его постобработка, где можно заполнить поле «Результат» и написать комментарий к звонку. Все звонки, совершенные через BPM Online, хранятся в разделе «Звонки», где также можно настроить аналитику. По каждому звонку можно посмотреть временные характеристики и прослушать запись разговора.